Так, вот мы видим, что подъезжает еще одна группа поддержки. Сейчас со всех редутов съезжаются люди, которые планировали помочь хлопцам с редута Запорожья отбиться от штурма. Вот мы видим, это приезжал уже непосредственно батальон Кривбас. Значит, сейчас подойдем к ним с поспелкуемость. Они выехали с редута в Кривом Торце после сообщения о возможном начале штурма. Хлопцы с кривбаса, будь ласка, у вас там шмонали на блокпостах? Кто, на можешь сказать? Видео так. На проводился обыск. Мы сняли видео, без понятых, без нихера, майор милиции проводил обыск личных вещей. Видео тут док предоставит, мы это сняли. Чтобы он сам катался в сумках, сам... Смотрел, что там лежит, что не лежит, вот такое вот. А вы им объяснили, что вы вообще-то, ну, бывшие военнослужащие, ветераны. Мы объяснили, мы представились, они переписали у всех данные паспортов, пытались взять данные, e и телефонов. Ну, уже кто дал, кто не дал, я свой не дал, сказал, что это моя личная информация, это давать не буду. А как вы скажете, это на блокпостах они все вот ну, так вот настроены, или есть те, у кого есть совесть, как-то Вы знаете, я вам скажу: вот крайний блоков, в который мы только что проезжали, мужики, в Бахмуте, э, это батальон «Шторм». Пожали руки, сказали спасибо. Вы делаете правильные вещи. Молодцы. Я это понял. А, это самое. Расскажите, пожалуйста, вчера, насколько я понимаю, на ваш блокпост, с которого вы сейчас приехали, приезжали родственники хлопцев, которые находятся в плену. Расскажите, пожалуйста, вообще, что у вас за подразделение, почему вы здесь, и что говорят мамы ребят, которые в плену? Ну, мы все с Кривбаса, батальон Кривбас, город Кривый У нас с 2014 года есть ребята из батальона, которые до сих пор находятся в заложниках у террористов. Потому что у нас как бы государство не приняло закон о временно оккупированных территориях. У нас нет войны, у нас идет АТО, а то это борьба с террористами. То бишь наши ребята находятся в заложниках у террористов. Вот. И это с 2014 года. Мамы наши и мы вместе с ними уже были неоднократно в Верховной Раде и встречались с администрацией президента. Подвижек никаких. Ребята как сидели, так и сидят. И вчера мамы, ребят-заложников, приезжали к нам на блокпост, привезли свинины, сегодня ребята нам будут делать шашлык, вот, и я хотел бы, чтобы это, скажем так, акция дворы борщ блокаднику прошла по всей Украине и мамы всех не только от батальона Кривбаса всех ребят, которые сейчас находятся в заложниках, которые не могут вернуть домой на власть. чтобы мамы всех проехали и мы, мы стоим здесь заодно. Мы стоим, чтобы самое первое требование, чтобы наши защитники, пацаны, чьи-то мужья, чьи-то э, дети были дома. Поэтому... Я понял. А скажите еще раз, сколько э, они месяцев, лет в плену сейчас сидят? С 2014 -го года, ребята. С Иловайска еще, с выхода зеленого коридора, есть ребята, которые у вас находятся года в, в заложниках. Да, у, нас, у нас батальона 18 человек находится в заложниках. Я хочу напомнить о том, что совсем недавно по новой прокрутили видео, когда министр топлива и энергетики Украины Насалик Нормально сидит в баре, договаривается в Донецке с боевиками от поставки угля. Я думаю, что если такие хорошие торговые партнеры, Закарченко, Порошенко, Гройсман, они могут замечательно договориться о том, чтобы в их пацанов. Потому что э, требования нужно, судя по всему, ко всей этой торговой компании предъявлять. Хлопцы с кто еще хочет сказать? Кто, Андрей, а? Нет. Давайте, не смущайтесь. Раз приехали на, на, на допомогу на редут, ну, не стесняйтесь, расскажите. <связать>, вы... скромный, я так понимаю, прав, вы право радикал, украинский националист, лицо, которое уничтожает русскоязычных младенцев и подрывает нашу экономику. <связать> младенца, да, я <связать> да, да, да. <связать> Мы все-таки, у нас и справки от врача есть. Вот, посвящение участника боевых дел и... так что, как говорить, А нас... вы покажите, а, сейчас, внимание, анонс. Для журналистов канала 112, для Украинской Правды, для журналистов канала Ньюс Ван, в эфире лицо, называющее себя участником АТО. Уважаемые журналисты, у вас совесть есть? Вы можете, когда вы пишете свои писульки, хотя бы проверить у кого-то УБД? Давайте посмотрим. Это деньги, которые, как говорят, нам тут платят. За да, брудные, брудные, брудные. Маловато будет. Так, видно, видно. Лицо, Лица, которые называются украинскими журналистами, Украинская Правда, 112, Ньюс Ван, Пятый Канал. Вот лица, называющиеся участниками АТО. Выбросьте, надо было обязательно хлопцам показать. Еще, ага. Аферист Семенченко наштамповал по свитчинь. Да, да, да. Будь ласка, продолжайте. Да. Хочу сказать, передать Вы... Порошенко, чтобы он собрался и была политическая воля. Самое первое – это жизнь. Жизнь ничего не стоит, никаких составов. Наши поборты мы до сих пор в плену. Прошло несколько раундов минских переговоров. Ни хрена, извините, не решено. Уже нет слов, уже терпение кончается. Не доводите людей уже. Мы, это наши побратымы, мы с ними воевали, мы вместе ели с одного котелка, в одних окопах сидели. Нам это дорого. А потом уже будем договариваться о торговле и всем остальном первоочередное наше условие это возвратите военнопленных. Дякую, друзья. А, тут поддерживает очень большое количество людей. Вот смотрите, еще раз показываю для украинцев. Вот это заблокированный состав. Вот это еще хлопцы приехали на допомогу, я так понимаю. Вон а, Кривбас находится, Швидка. Ага. Вот, вот да. еще, еще, Саша, пришли, уг... город, еще да. пришли угнетенные местные жители, да, которые ненавидят наемников олигархов, да, бомжей, да, канадских граждан, да, да, да. алкоголиков, лиц, называющихся Вами участниками а АТО. Анатолий Николаевич, я пенсионер, шахтер. Откуда вы, Анатолий Николаевич? Я сейчас в Северское приехал, ну, живу там, в сарае. Это область, скажите, где какая? Донецкая, Донецкая. Северская. Скажите, пожалуйста, вы в сарае, вы работаете? Где я буду как вам безработица. Скажите, пожалуйста, если вы не работаете, почему вы не вступаете в ряды боевиков? По логике Порошенко, все, кто потерял работу, вступают в ряды боевиков и убивают Параш... украинских граждан. Порошенко, когда памятники перестанет, на деньги памятники давать, тогда -да, я пойду. Он же памятник собрался строить, уже все деньги. Лучше бы купил. Скажите, почему вы сюда пришли? Потому что, побежал, что ничего не делается. В том году, вот еще в это время, составов почти не было. А сейчас я живу возле железной дороги в Северске. Состав за состав За час по 12 составов проходило, вот считали. Я и звонил в КГБ в этот, или в УСБУ, там и пробили. А разницы нет, судя по всему? Нет, нет, нет. Они все предательные. Вот такие ГГБщики. У нас первое здание в Кадевке захватили. Это, ну,

наших людей. Человек, который живет в Донецке, проработал на шахте и поддерживает Украину, поддерживает ее энергетическую независимость, поддерживает блокаду. Почему только в хворобливой уяве Порошенко люди, которые потеряли работу, берут в руки оружие и убивают наших граждан? Каким образом он считает, кто живет на Донбассе. Может быть, он сам просто такой же. Вот у меня создается такое впечатление. Это он, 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 сам такой. Он пусть вспомнит это вот, по-моему, в пятом году или в шестом Юля премьером была, а он был вице-премьером. И когда он это это показали нашу страну. Я не знаю, что не вспоминаю. Нет, хорошо забыл. Короткая память у людей, когда, к сожалению. Он, когда она сидела, и он открывает двери, журналистов полная комната. И она говорит на нее, говорит, я не успеваю за его руками, смотри. Следи. Я понял. Спасибо большое за поддержку. Так, нас становится все больше и больше. Друзья, кто еще хочет сказать пару слов? Вы радикалы? Ну, вообще радикалы, националисты, наемники, кого там не помню, олигархов. Вы пришли сюда, чтобы подорвать энергетическую независимость страны. Что вы хотите сказать украинцам? Мы хотим сказать украинцам, чтобы они... Підождіть, підождіть. Да, ну підтримували. підождіть. Підтримували, по-перше, блокаду, як би залізниці. А друге, що розкрадання йде на всіх рівнях. Якщо президент каже, що там немає ніякого розкрадання, що він три роки робив, і що що робили три роки його друзі, які там сидять в олігархах, і, і ну я не знаю, як правильно сказати. Рятували Україну. А ви откуда? Я сам бахмутчанин, так що я тут з першого дня знаходжусь допомагаю бійцям, які бахують залізницю. І вважаю, що це правильно, тому що в ніякому разі не повинна бути торговля з окупантом, тому що ці гроші йдуть потім на підтримання, на підтримання війни. на продолжение этой войны и центров на будущем часам, чтобы все пропанить. Скажите, пожалуйста, вот я слышал заявление начальника полиции Донецкой области Брюскина о том, что здесь все не местные, ранее судимые, а местные жители не поддерживают блокаду, потому что они поддерживают торговлю на крови. Вот вы как местный житель, скажите, вам вот, что вы такой один в Бахмуте, а все остальные какие-то непонятные, или тут есть еще кто-то местных? Не, ну, тут я, ты, я местный, местный, но тут есть тоже местные, местные, мы там. Я местный, а Брюс Кин сказал, бага, слово, бага, сейчас потому, что сейчас его пропустят. А Брюс рассказать, бага, почему бага, его дочь все, живет в Крыму. Баты, батах, кто бага, помогает тем, то что может в не дашу, что не прийти, но богатые все помогают. Да, да. Так что та, та, э, я не один, тут тут людей богато, то что мы поддерживаем блокаду, то что треба э, прекратить торговлю, треба прекратить всю войну, то что э, мы только стимулируем это ДНР, ДНР стимулируем для продолжения войны. А что вы скажете по поводу высказывания, что тут все не местные, все? А Броскин пусть объяснит, почему его дочь живет в Крыму, и он был замначальника севастопольской милиции. А потом он быстро стал начальником полиции. И слава богу, что он не попал главным полицейским Украины. Это первое, что я хочу сказать. Второе, самое главное. Насалы говорит, что уголь обходится 1700. Брыхня, еще раз брыхня. Потому что здесь, в нашем городе Бахмуте, сконцентрированы площадки воровского угля, которые втюривают местным жителям, наяривают цену 3-3,5 тысячи. И никто из пенсионеров, которые получают пенсию в основном 8 миллионов 1200 не может себе купить даже тонны угля, а все эти площадки крышуют местная власть. Мы же Бривскому говорили, что в городе клановое, клановое э, ведение не нехозяйства. Вот правильно сейчас многие города в Украине говорят, что громады должны распоряжаться кошторисом города, потому что в этом городе... За 26 лет сконцентрирована такая мафия, это даже... Как и, и во многих других городах, к Да, и поэтому первое требование, пусть эти все негодяи своих сыновей отдадут, пусть они там в плену побудут хоть один день. Да хоть повоюют. Или повоюют. Поэтому наше требование, как громадских организаций, я председатель громадской организации и представитель права сектора, говорю о том, что мы должны... Подска... Не подсказать, а заставить нашего президента, что жизни важнее денег. Дякую. Друзья, кто еще хочет что-либо сказать? Есть возможность. Будь ласка, представьтесь, пожалуйста. Паспорт, я не бомж, самі паспорт, мои документы. Звернення нехай їде, не дійде до нашого головного нашого президента. Я за нього також голосував, але маю своє бачення з приводу того, що відбувається. Це те, що мільярди йдуть, хлопці сидять, хлопці гинуть, стоять на передовій. Чому? Тому що це комусь вигідно, вигідно з того боку, який проти нас своєї Росії ДНР, вигідно з цього боку, СБУ і всі інші люди, які мають мільярди олігархи. Просто одне одне прохання до керівництва держави не, не доведіть до того, щоб Янукович сидів і я так вам подував через те, що ви підете його або йдете його шляхом. Силовий розгін призведе до того, що Яник вам буде там отак показувати. Удачі вам, а ми будемо стояти. Дякую. Будь ласка, ще хоче сказати, гратувати. всі порані, то кайшдуть. Не смущайтесь. Я вже ні, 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 я просто мисва дрям. А ні одного слова правди по телебаченню, ні по одному я не чую про цю блокаду. Про це кажуть там кришувальники, якісь, якісь ті самі якісь бандіти. Ви приїдьте сюди і подивіться. І нарешті займіться народом, а не піаром і не, не вашим дерьбанам країни і не вашим договорняками вашими. он Бо... всі посадки повирубили. Газ стой стільки. Я от живу в нас. В сарае там два на два. Я там подсадил печку. Но не подпольно, но тем не менее нарушая всю эту ну, технику безопасности. Но я в этом специально. И греюсь от духовки. Вот я 700 гривен плачу с пенсии со своей. Ну, у меня пенсия, так, слава богу, Юля в восьмом году сделала. Вот у меня пенсия, так, я шахтер, ничего. И я 700 гривен. А что, вот бабки живут там вот напротив меня, там пацаны молодые ходят. Ну, все попили. Друзья, я боюсь, что вы много хотите от Порошенко Алчность, боюсь, не лечится Так, да Хлопцы, это девчата Я заканчиваю уже трансляцию Продолжают подъезжать э, люди на, С других редутов на помощь Продолжают подъезжать патриоты И подходить патриоты Бахмута Местные, вы их уже слышали Будем по-прежнему находиться вот здесь А вот представителю руководства Доброго дня Вот у нас идет прямая трансляция Скажите, пожалуйста, это вот этим э, составом Обычно на оккупированной территории ходят вагоны. Дело в том, что я не могу вам ответить на этот вопрос, по потому что не, я не могу вам ответить на этот вопрос. Это не в моей компетенции. Хорошо, вы украинец? По национальности белорус. Нет, по гражданству. По гражданству Украины. Скажите, пожалуйста, вот там, там где Горловка, Горловка, это оккупированная территория? Вы имеете в виду станция или город? И станция, и город. Дело в том, что я не имею права ответить на этот вопрос. То есть вы не можете сказать украинцам, оккупирована Горловка или нет? Я. Дело в том, что я следую согласно инструкции. У вас совесть, согласно инструкции? Вы же гражданин Украины. Нет, я на данный момент прибыл для того, чтобы обеспечить согласно ПТЕ, вот обеспечить безопасное движение поездов и пропуск. Вы государственный чиновник, государственный служащий? Я заполняю Е-декларацию Я понимаю, я рад за вашу Е-декларацию Вы государственный служащий? Держслужбовец? Нет А тогда чего вы тут указываете? Вы представитель коммерческой фирмы? Нет потому что А я, чей вы представитель? Я представитель Красно-Лиманской дистанции пути Замечательно, это государственное предприятие? Это государственное предприятие ПАО, Вы работаете на госпредприятии? Я работаю на ПАО Так, ну, ну вы госслужащий? Нет, я Доброе. Работаю. хорошо, я не работаю. госслужащий Вы как гражданин Украины, который пришли сюда что-то рассказывать хлопцам, которые воевали за Украину Вы можете сказать я четко, вас сейчас смотрят здесь больше двух тысяч человек Горловка оккупирована или нет, объясните Я не могу вам ничего сказать, я пришел как представитель Класс. Россия, ведет, Отпеть, войну вам, Россия ведет войну против Украины Россия ведет войну против Украины я не могу ответить на это, этот вопрос. В таком случае я, я убирайтесь полномочий. чертовой матери. Нам тут не нужны российские специалисты из ПАО «Укрзалезницы». Здесь будут только те люди, от имени державы говорить, или от имени всяких ПАО, которые знают четко, что идет война, Россия напала на Украину, что эти хлопцы защищали Украину на фронте, сейчас защищают тылу. И передайте своему руководству, чтобы оно тоже шло к чертовой матери со всеми поставками туда. Не будет бизнеса на крови. А вам следует стыдиться. Потому что по Конституции вы обязаны защищать нашу независимость, защищать территориальную целостность, уважать государственные символы. А вы даже не знаете. Кто там убивает хлопцев? бля? Ты хлеб, а не знаете, где вы и кто вас Ганьба. Ганьба. Как вы видите, друзья, вот именно такие люди здесь от имени Украины у нас говорят. Они не знают, то, что Горловка оккупирована. И не знают, напала ли Россия. Порошенко, негодяй, а ну-ка расскажи своим гражданам. Только не заламывай ручонки подплыве кача. Почем ты продал Украину? Потому что в 2015 году Порошенко заявлял, что нужно от этой раковой опухоли отгородиться временно, пока мы не освободим нашу землю там, в Донецке, в Луганске, и поставить кордон. И через два года ровно поменял свое мнение на противоположное. Никак не подготовил Украину к тому, чтобы россияне могут перекрыть нам поставки топлива. И сейчас рассказывает, что вот это вот, вот это вот, какие-то радикалы, агенты олигархов. И самое плохое. Если бы Порошенко был таким одним моральным уродом, он вырастил целую кучу своих последователей, прокуроров, судей, вот таких вот железнодорожников, которые не знают, оккупирована горловка или нет, не знают, идет ли война. Давайте я сделаю еще пару кадров и прекращаю трансляцию, потому что, честно, самому уже просто гадко с такими людьми разговаривать. Друзья, а вы чего тут делаете? А вы откуда? Я из Васильевки, а вы? А скажите, вот что вы думаете, приходят железнодорожники, я их спрашиваю, оккупирована Горловка или нет, они говорят, не могу вам ничего сказать, напала Россия на Украину, не могу ничего сказать, может это какие-то агенты, что вы скажете?